И всем привет! С вами Димант и Максим. Так, и сегодня мы будем строить механизм, да. Сегодня будет механизм генератор булыжника и камин, да. Так, ты, короче, иди вон там строй, я буду вон там. Так, наоборот. Так, генератор булыжника очень легко сделать. Если вы играете на плоском мире или выживание, это малый ресурс. Ну, конечно, если вам нужно только, как вам сказать, поршень и, ну, там где-то 3-4 штуки, и красная пыль, повторитель, и нам понадобится еще, что нам понадобится там? Вроде все, да. Теперь нам понадобится, давайте возьмем светлое, давайте не светлое, а возьмем кирпичи и возьмем, нам понадобится лава, ведро. Так, делаем вот такой механизм. Так. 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 Вот так. Так. Так, вот так. Так делаем. Ой, вот так. Так, вот так. Так, ребят. И вот так. Все. Теперь заливаем так. Так. Заливаем вот так. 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 Так, что она не выливается? Так, у меня, ребят, извините, лагало. Так, сейчас. Так. Так, давайте заделаем. Так, теперь делаем вот такую фигню. Так. Все. Ну, давайте что сделаем вот так. Теперь обкладываем вот так кирпичами. Вот так. Делаем вот так. 1, 2, 3, 4. Заделаем вот так. Проводим отсюда вот так. Вот так. Так, вот сюда. Теперь делаем вот тут вот такой механизм. Так и так. Вот так. Нам еще понадобится, еще забыл, красный факел. Да. Делаем вот так. Так. Ломаем вот тут, ставим красный факел. Делаем вот так. Так, что-то у меня намудрено. Так. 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 Что-то, ребята, у меня лагает почему-то. Так, сейчас еще раз зайду. Так. Так, ребят. Так, почему-то меня лагает, не знаю почему. Так, вот, все. Так, подсоединяем вот так. Делаем вот такую схему. Вот такая схема. Так, и... Так. И что-то меня намудрилось.
Так, посмотри. Так, сейчас давай остановлю и давай посмотрим, что у нас неправильно-то. Вот так. Вот, все, ребят. И начинаем. Все. Так, давайте сделаем вот так. Так, все. Вот так. Делаем на задержку 4. 4. Это вот такой будет. Вот такой механизм. Если он... Так, ну вот. Как-то вот так. Давайте сделаем даже вот так. Вот так, все. Вот, все. Готово. Так, первый механизм готов. Давай, где твой? Так. Как он называется? Так, давай вот так закроем еще. Вот так, стой. Так, все. Вот такой каминчик. И смотрите, как он действует. Вот видите, и получается там дырка. И смотрите. Раз, два, три. И он открывается. Вот такой прикольненький механизм. Даже если вы живете дома, выживание, то вот вам пригодится. Для согревания, если вам нечего делать. Так, ну, да. Да, давайте. Я буду, нажму F1. Так, давайте я очищу инвентарь. Так, стой, погодь. Так, так, возьмем. Все, смотрите, я буду его снимать. Так, ну вот такой у нас получился механизм. На его канал и мой канал будут в описаниях. Скайп тоже. Если хотите с нами поиграть и поснимать, добавляйте на скайпе. Ну и всем пока, до новых встреч.